Номінація журналіст року в галузі електронних засобів масової інформації. Із 23 здобувачів на право бути найкращим. У цій номінації представлені. Роман Чайка. Телеканал П'ятий канал. Роман Чайковський. ТРК Радіо Ера-ФМ» Савік Шустер. Телеканал ТіВі» Для оголошення рішення Вищої академічної ради на сцену запрошуються. Президент Національного комітету Міс Україна, актриса Лілія Кузніцова. Засновник та керівник загальнонаціональної програми Людина року Аркадій Райцин. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Нам слили очень приятно вручить самую почетную награду программы ⁇ Человек года ⁇ лучшему теле и радиожурналисту 2006 года. Вообще магия телевидения, радиовещания интернета ⁇ это один из феноменов 20 и 21 века. Однако за всеми успехами телекомпаний, радиокомпаний, отдельных программ стоят креативные и талантливые люди личности, которых мы называем лица телеканала, либо лица радиокомпании. Кто станет лучшим, сейчас мы узнаем со слов Лили. Я уверена прежде всего, что все три номинанта достойны быть лучшими, ведь в наше время журналист должен обладать такими качествами, как смелость, объективность и, конечно, профессиональная интуиция. И кто же это? Савик Шустер! Савік Шустер. Автор та ведучий програми Свобода слова. Савік Шустер живе за життєвим принципом Один за всіх та всі за одного. А премію про престиж» він оцінює як визнання роботи всього колективу програми Свобода слова. Я, честно, долго думал, что сказать, ничего не придумал, сейчас попробую. Вы знаете, мы, телевидение, мы производим такой визуальный продукт, и когда вот я смотрю, скажем, церемонию Оскаров, выходят люди, получают награды за фильмы, они всегда благодарят. Почему? Вот я долго думал, почему? А потому что они получили что-то за умное, красивое, ироничное. И ничего более умного, более красивого и более ироничного нельзя сказать в, слове, вот в, этом, в этом выступлении, чем слова благодарности. А там благодарят родителей, продюсеров. Я тоже благодарю родителей, благодарю детей своих, которые мне каждую субботу звонят из Италии и спрашивают, какой у меня был рейтинг. А, это правда, да? Ну, ведь получаешь удовольствие узнать от папы, что он тоже может получить двойку, правда? Да? Приятно. Я благодарю там, Бориса Немцова, который вдохновил меня на решение приехать работать в Украину. Я благодарю Виктора Пинчука, который все же взял на себя такое храброе решение, как выпустить в эфир программу Свобода слова, очень непростую. Uh, я благодарю Александра Богуцкого, генерального директора ICTV, Михаила Павлова, главного продюсера, потому что без них этот проект был бы невозможен. Я благодарю Ольгу Невскую, арт-директора, которая покинула телеканал «Россия», приехала со мной, мы разделяем с ней еще и другую часть непрофессиональной жизни. Но главное, вот что самое главное, я благодарю людей. Я благодарю людей, которые смотрят программу, которые... Ну, в том числе и вас, конечно, я надеюсь, что здесь многие смотрят программу «Свобода слова». А я благодарю за то, что так быстро украинцы приняли меня и поверили в меня. А для меня это просто... Я даже не могу вам словами передать, что это значит для меня. Это какое-то вот вызывает дрожь в моем голосе, потому что я такого не ожидал. И а, вот, вот за это доверие низкий мой вам поклон.